Здравствуйте. Сегодня 10 сентября 2021 года, час 50 минут после полудня, пятница. Вчера я переводил в городе Окленде, в больнице Кайзер Перманенте во время проверки слуха. Hearing test. Тест проводится в заглушенной комнате. Там толстые такие стены, двери, вообще абсолютно ничего не слышно. Сначала аудиолог, молодая девушка, проверила у пациентки барабанные перепонки. По-английски это eardrum, барабанная палочка. А медицинский термин это tympanic membrane, тимпаническая мембрана. Она вставляет такой приборчик с одноразовым мягким пластиковым наконечником и что-то делает, какой-то звук происходит, и это отображается целостность барабанной перепонки на экране компьютера. Таким образом проверяется, нет ли за барабанной перепонкой жидкости, нет ли воспаления там. Затем на пациентку в уши вставляют два таких наушничка, типа, на тонких проволочках, типа пробок, которые вставляют в уши. И на голову тоже надевают, значит, такой датчик, потому что мы слышим не только ушами, но и череп тоже воспринимает звуки. Затем девушка вышла в соседнюю, за стекло, в другую комнатку, тоже очень тихую, и начала тестировать пациентку. Подавала ей, значит, звуковые сигналы, 3 писка таких бип-бип-бип на разных частотах и разной громкости. Если пациентка слышала даже самый тихий звук, то она должна была поднимать руку. В некоторых больницах во время теста кнопочку нажимают в руке. Значит, затем пациентку попросили, сначала в одно ухо подавали сигнал звуковые, потом в другое ухо. Затем пациентку попросили повторять за аудиологом слова. Обычно там, где много русских пациентов приходит, там есть русские слова, потому что некоторых людей с нарушениями слуха некоторые буквы плохо слышно, и смысл слов теряется. Но русских слов не было у этого аудиолога, поэтому пациентка повторяла английские слова. Но я не уверен, что она знала все слова, значения, например, таблоид или другие. Но неважно. В общем, потом, я аудиологу сказал, что в Сан-Франциско General Hospital, в других больницах есть слова на русском языке для проверки слуха. Но их можно и в интернете найти, я думаю. Затем аудиолог пошла, распечатала график цветной и много других данных и сказала, что у пациентки с возрастом потеря слуха есть, но не такая, чтобы ей носить слуховые аппараты. Затем аудиолог спросила, мешает ли ей в жизни небольшая потеря слуха. Пациентка говорит, да, я телевизор громко включаю, а окружающие говорят, ты что, оглохла, что ли? Куда так громко-то включаешь? Но пациентка еще не является кандидатом на слуховые аппараты, которые стоят довольно-таки дорого. Самый лучший стоит $5000 в одно ухо. Но аудиолог сказала пациентке, придешь ко мне на тест через год. Вот так. Пока.
Спасибо за внимание.